Выставочный зал Краевеческого музея заполнен до отказа. На открытие выставки нити души зимние мотивы пришли ценители искусства Акермана. Здесь представлены работы мастеров художественной вышивки. Ведь эти люди, как и художники и живописцы, дарят зрителям радость общения с прекрасным, поскольку вышитая картина впечатляет не меньше, чем созданная красками и кистью. Татьяна Григорьевна два года занимается рукоделием. Она работает в доме ребенка, и чтобы расслабиться после трудового дня, женщина дома вышивает. На выставку она привела внучку, чтобы сделать. Детство прививать у девочки любовь к искусству. И отмечает, что умельцы, вышивающие картины, обладают тонким художественным вкусом и чувством прекрасного. Впечатление очень хорошее. Я уже не первый раз прихожу на выставку. Очень хорошее впечатление. Очень бывают некоторые картины, но настолько тонкая работа, настолько много переходов с цветов, что это очень впечатляет. Вот. Ну, у каждого, например, вот и каждому нравится свое. Мне нравится привышивать природу. Выставку Нити души зимние мотивы открыли 17 декабря в день святой Великомученицы Варвары. По поверьям, именно она вышила золотом одежды Иисуса Христа. И этот день также считается праздником вышивальщицы. Нина Павловна часто ходит на все выставки не только в Белгороднестровском. Она была и в других местах. Но эта экспозиция очень тронула женщину за душу. Очень красивые работы. Вы знаете, до такой степени все очень качественно сделано. Я видела работы, была в Севастополе. Мне там тоже работы понравились. Но здесь все-таки то ли потому что мой город, Белгород-Днестровский, но мне здесь больше нравится. Очень красивые работы. Вот смотрите, какая красивая работа. Называется хрустальный воздух. Очень красивая. Вот красивые лошади, бег времени. Потом вот мне понравилась работа э, «Счастье в дом идет», «Ангел». Тоже очень красивая работа. На выставке представили работы белгороднестровских мастериц. Одна из авторов экспозиции Лиана Ковальчук начала вышивать более 15 лет назад. И рассказывает, что рукоделие для нее не только потребность души, но и желание выразить свое восхищение окружающей красотой. Из разноцветных клубков в руках рукодельницы рождаются прекрасные произведения. Создавая свои работы, я показывала их людям. Люди были в восторге, и они тоже захотели вышивать. Я их обучала этому искусству. Но когда уже опыт накопился и стало их достаточно много, сотрудники музея предложили свою идею с выставкой, чтобы показать мои работы и моих учеников. Как отметила Лиана Ивановна, эта выставка уже четвертая. Первая состоялась шесть лет назад. Круг ее участников растет. И, как оказалось, в Акермане немало желающих заниматься таким видом рукоделия. Данная выставка приурочена к новогодним праздникам. Здесь представлены 90 работ, и каждая из них интересная и сложная по-своему. Здесь не только мои работы, а работы моей семьи и моих учеников. Все, каждый, каждая работа прошла через меня, это частичка тоже моей души, потому что при выборе каждой работы вышивальщики приходят, советуются со мной, говорят, что они хотят сделать, и я как бы навожу их на какую-то мысль, на какую-то идею и предлагаю какой-то сюжет. И он выбирает, вот это мне нравится, а это еще больше нравится. Иногда не могут определиться с выбором. Елена Малаеван, Анатолий Лукинчук, Бесарабия ТВ.